Интересно, почему в Украине за 30 лет не могут ничего построить чего-нибудь самое большое в мире? Я помню, в Турции было еще лет 8 назад, у них было только два аэропорта, там Ататюрк, этот старый маленький аэропорт. Они взяли за несколько лет в чистом поле, построили новый аэропорт. Это не просто новый аэропорт, а еще самый большой в мире аэропорт. Почему у нас не могут на пустом месте что-нибудь построить, самое большое в мире, самое лучшее в мире, самое высокое в мире, самое что-нибудь в мире. В Турции самый большой аэропорт в мире, в Дубае вообще там прилетишь там. Все, куда не сунешься, все самое большое, самое большое аквариум в мире, самый большой торговый центр в мире. Все самое самое. А у нас что-то. То майка короткая, то еще что-то мешает. Все. Что виноват невестка, ее нету, вот ее пальто висит. Все нам что-то мешает. Не знаю, турки взяли, просто в чистом поле построили самый большой аэропорт в мире за несколько лет и не побоялись, рискнули. Молодцы. Ну, кстати, рейсы сейчас есть автобусные из Украины, которые заезжают прямо в этот аэропорт. Билеты можно забронировать на сайте рубикон